Мы приземлились в Африке. О, здравствуйте. Скажи, пожалуйста, Мы встретились, мы все едем здесь. Вот сейчас по плану мы едем в какое-то место, достопримечательность, потом поедим, потом дальше поедем. находимся на смотровой площадке, которая называется... Такая, знаешь, тут на самом деле природа... Магическое все будет. Первый раз какой вижу. Да, я тоже первый раз вижу. Сейчас мы направляемся на крокодилью ферму. Bonjour. If you like memsa, about the Смотрите, друзья, Андрей трогает большую сейшельскую черепаху. Какая она медленная. Их можно трогать за ноги, за шею, только кроме рта, потому что они могут укусить, они очень сильные и могут откусить даже палец. Смотри, ей нравится, вау, класс! Такой контактный зоопарк, и все черепахи находятся не в вольере, а прям лежат. Прикольно, я на самом деле давно хотел погладить сейшельскую черепаху. Интересно то, что все время самец в 2 раза больше, чем самка. И вот мы сейчас можем видеть, как он пускает слюни на нее. Черепашка пожертвовала спариванием ради еды. Передай свои ощущения. Блин, вообще кайфово. Да, бы не мог подумать, что прямой контакт с черепахой может доставить столько удовольствия. Захар, хочешь? Тебе большая черепашка может еще больше удовольствия доставить. Андрей, ну что ты портишь вообще какими-то грязными шутками? Мой чистый блог. Друзья, ну а сейчас мы пришли в кафе, в котором можно попробовать тех самых крокодилов, которых вы видели. Приехали к своему району, сейчас заселимся в домик, в котором будем ночевать первые сутки. Приятный дворик, куда можно уместить целую машину такого розового цвета. Сейчас пройдем вовнутрь. Пойдем. Какие люди у нас. О, привет! Ничего себе, как неожиданно тебя тут встретить. Так, ну что, давайте. Покажи экскурсию по домам. Да, смотрите, вообще очень крутое жилье. В конце скажем стоимость. Здесь есть большая такая комната-гостиная, да, со столиком. Вчера мы здесь ужинали. Здесь телевизор, Netflix есть, ютубчик тоже. Тут еще одна комната. Еще одна комната, здесь мы спали с Захаром. Давай включим. А потом у нас здесь, да, вот здесь у нас кухня. Вообще, на самом деле, огромная квартира. Это не квартира, это дом. Тут есть еще 2-й этаж, но 2-й этаж закрыт. Нам дали только 1-й этаж. Мне кажется, что это самое дешевое жилье, которое у нас когда-либо будет за это время путешествия. Да, потому что на Маврикии все жилье достаточно дорогое, но мы находимся сейчас в менее туристическом районе, как я понимаю, поэтому нам удалось снять это жилье всего лишь за сколько долларов? $58. $58 за одну ночь. Представляете? Это по $15 с человека. По $15 с человека за сутки. Дальше дороги нет. Дальше в прямом смысле дороги нет. Друзья, хочу заметить, чтобы вы были аккуратнее с навигатором, потому что который раз он ведет нас просто в тупик. Вот сейчас, к примеру, мы приехали в какое-то местное гетто. И на нас смотрят все зрители вон с окна и смеются над нами. Вот, или может быть над Андреем смеются. Наверное, скорее второе. Мы можем здесь ехать?
следующая остановка это чайные плантации. Мы зашли вовнутрь, и тут уже чувствуется запах заварки такого свежего чая. Тут, смотрите, такие большие какие-то машины специальные для перемолки, переработки сенкю чая. Вот тут находится сам чайный завод, по нему тоже можно сделать экскурсию, но мы не стали туда идти, потому что ее нужно ждать час, а у нас нет времени. Поэтому сейчас мы отправляемся на дегустацию чая. And Buddhist. We have lemongrass. Кокосовый чай с молоком я еще не пробовал. Так, приехали на Тамарин-Бич. Это место, где можно покататься на серфе. Я так понимаю, что это такой спот для новичков, так как здесь нет больших волн. Приехал автобус, и из него вышли детки, видимо, из школы, и вот так вот разложили, смотрите, полотешки, уселись, и у них такой пикник после школы, или, не знаю, у них какая-то переменка, может быть, рядом с пляжем. Идем, в общем, кататься на каяках. Плывем в таком красивом месте, как речка, и проплываем сейчас гольф-поле. На вот флажок видно. На самом деле Маврикий славится своими гольф-полями. Многие профессионалы и любители приезжают сюда, чтобы поиграть в гольф, насладиться видами с своими друзьями. Друзья, этот прекрасный чай я хочу выпить за вас. Чтобы вы, знаете, вот путешествовали в таких же местах, всегда брали с собой термосик воды, термосик чая. И вот представляете, вы в джунглях, на каяке, взять этот глоточек. Это же великолепие и красота. Наслаждение. Жидкое золото. Доброе утро, друзья. Третий день на Маврикий. Вот мой бойфренд просыпается. Но на самом деле я включил для того, чтобы показать вам вид из окна на гору. Что интересно, что меня смущает, вот интересно будет спросить у овнеров, почему-то в этом районе вокруг домов у всех проведены колючие проволоки вот так вот, и электричество, и они все время запирают дома просто там на все засовы. Видимо, тут не так безопасно, что ли, или бывают случаи воровства, в общем, узнаем. Опять идет дождь. Мы приехали сюда в конце мая, и по отзывам пишут, что это вообще зима на Маврикии, самый сухой сезон, но ветреный, но нам что-то не очень везет. Уже третий день идет дождь. То утихает, то усиливается, изредка появляется солнышко. Не знаю, завтра обещают вроде погодку получше. Приехали в парк Чамарел, где находится водопад и еще одно интересное красивое место, которое мы вам покажем позже. Налево. Вы только посмотрите на этот вид. Мы только приехали. Ну, во-первых, дорога потрясающая, а во-вторых, под радугой вот такой вот водопад. Это самый большой водопад на Маврикии, но вид правда очень красивый. Сейчас мы отправляемся в следующее место, и кажется, там будет не менее удивительно. Это определенно. Проверим. Мы пришли, друзья. Это место называется «Разноцветные пески». Тут песок 7 цветов никогда не смешивается. Ну реально, да, ну как бы. Будем объективны, как бы. Я не вижу разницы абсолютно. Но вот там вижу другой цвет. Но все одно и то же. Заесть. Да, если вы расстроились, можете мороженым это заесть. Сейчас мы это и сделаем. Потому что вы за это заплатили, получается, 1000 рублей. 10 долларов. Чтобы просто посмотреть нет, на водопад стоит посмотреть. песок. Песок. Ну и под конец нашего дня мы решили заехать на Viewpoint, чтобы проводить этот день красивым закатом. Посмотрите, друзья. Просто unbelievable. Ну как тебе, Андрей?
Пупчик, смотри, как солнышко заходит. А говорили, что на Маврикии плохие закаты. Мне кажется, закат 10 из 10. Видов на рассвете. Кажется, мы нашли дельфинов. Смотрите, какой прекрасный рассвет. И дельфины. Закончилось наше плавание. Первые впечатления, что вы скажете, друзья? Прикольненько, прикольненько. В целом неплохо. Они очень красивые. Знаете, где мы сейчас идем? Мы идем по настоящему ипподрому, там, где проходят скачки. Скачки — это одно из самых популярных развлечений, видов спорта на Маврикии. Сейчас мы будем ставить ставки. Ну, в общем, это на самом деле очень интересно посмотреть, как оно происходит, как это все там внутри. Сейчас все будем показывать вам. Да, это очень популярное событие на Маврикии. Сезон скачек начинается с марта по декабрь. И самые популярные забеги, заезды у них приходится на осеннее время. В это время стадион ипподром собирает до 30 тысяч человек, представляете? И вот мы подходим поближе, уже слышны громкоговорители. И посмотрите, очень много байков местных жителей. То есть это развлечение именно в основном местных жителей. Не так много туристов, а в основном местные. Мне кажется, только мы с тобой туристы. Только мы одни здесь туристы. Я предлагаю сейчас отправиться на сам стадион, чтобы посмотреть, оценить обстановку, посмотреть на лошадей и уже потом сделать выводы и сделать ставку. Сделать ставку и попробовать попытать удачу. Народу на самом деле очень много, оживленное событие, видно, что все возбуждены, ну или только я. Тут вообще что-то интересное происходит. Тут какие-то есть другие азартные игры, дартс с номерами, и тут цифры какие-то. Все ставят фишки и ждут. Очень сложно разобраться на самом деле, что тут происходит, но тут не только можно поставить ставки, но и поиграть в другие азартные игры. Тут можно и перекусить. Здесь есть местный стритфуд, где в целом неплохо готовят. Ну что, через 5 минут мы увидим наш первый в жизни забег на лошадях. Ох, интересно. Интересно посмотреть, что это будет. Они первые спортсмены. Все произошло так быстро. Все произошло так быстро, мы даже не успели ничего понять. Не было никакого сигнала специального. Просто какой-то крик, открываются шторки и все. Сейчас мы попробуем разобраться со ставками, как это можно сделать. Sorry, when is the next race? You know which one is better horse or no? You don't know. 6 лошадей. Ну, нам не сказали, мы не знаем, какая лошадь лучше, хуже. Придется просто выбирать наобум. В общем, я думаю поставить на босс картеля, картельного босса, либо пустынный мальчик. Хотя Winter Chill тоже неплохо звучит. В общем, я ставлю сейчас на картельного босса, а Андрей ставит на Балауча. Блин, мы, короче, на самом деле поставили на каких-то аутсайдеров. Видишь, у них рейтинг какой? Во-во-во, показывается, картельный босс тоже боком наваливают. Ох, ничего себе, разогналась. Ну что,
Они готовятся, что это стоило. И тут будет финишная такая прямая, прям в радугу. Очень красиво выглядит на самом деле. Здорово. Был дан старт, и картельный босс вырывается вперед! Картельный босс вырывается вперед! Кто победил? Картельный босс? Кто победил? Картельный босс или нет? Йоу! Кто? Сейчас будет фотофиниш, очень интересно. Смотрим, просто вырывается максимально вперед, жестко. И ну он просто как от стоячих отходит. О боже, нет. Картельный босс занял 2-е место в итоге. Вот сейчас официальные результаты. 2-е место, там просто 100-я была, 100-я. Но это было плотно, это было интересно. На самом деле, когда ставишь ставку, интерес возрастает кратно. Даже не кратно ставки, а просто то, что ты в игре. Ну, мы не расстраиваемся, мы получили удовольствие. И это вообще первый раз в жизни, когда мы оказались на таком мероприятии. Очень прикольно, что вход бесплатный, войти может любой. В общем, все открыто, здорово, эмоций очень много на самом деле. Класс. А мы едем дальше. Друзья, на часах 6 часов утра. У нас опять случился ранний подъем. Все для того, чтобы исполнить нашу давнюю мечту. Я на самом деле сонный, но в большом предвкушении этого события. Даже не знаю, чего ждать. Ты в предвкушении, Андрей? Вообще, да. Я жду. Сейчас уже пришел человек, вот эту машину, которая перед нами стоит, там сидит Бруно, с которым мы поедем сегодня. Приехали? Подъезжают еще машины. Мы приехали одни из самых первых к пирсу и сейчас ждем. Надеюсь, сегодня нам будет сопутствовать удача. This is a cachalot. Don't go with the whale because the whale continue on his way. Друзья, это просто невероятно. Так близко к Китаю я не видел еще ни разу. Я вообще в целом ни разу не видел китов. Вау! Какой он большой! Ничего себе! Это восторг, друзья! Мы приплыли в другую локацию. Говорят, что здесь кашалотов больше. А ты слышал глубину? Да, я слышал. У меня эхолокаторы. Я и чувствую кашалотов сейчас. Они уже близко. Не, я имею в виду то, что гид говорил. Не, не слышал. 1,5-2 километра. Серьезно? Тут такая глубина? Да. 1,5-2 километра. Друзья, тут просто глубина под нами сейчас 1,5-2 километра. Только вдумайтесь, какие морские чудовища под нами обитают. Когда находишься далеко от берега и видишь, как из многокилометровой глубины выплывает это величественное создание причудливой формы и невероятной величины, происходит разрыв с реальностью. Сложно осознать себя в данный момент времени и понять, что все это не выдумка, а настоящий живой мир, частью которого ты являешься. Только спустя время начинаешь приходить в себя, но эмоции от этого только усиливаются. В открытом океане, рядом с такими большими животными, хорошо понимаешь, насколько велик и непостижим окружающий нас мир. Доброе утро, друзья! На часах 7:50 мы пришли в парк Касселла, чтобы, даже не верится, позавтракать с жирафами.
очень интересно на самом деле. Никогда близко не трогал, не видел жирафов, только издалека. В каких-то зоопарках. Good morning. Завтрак с жирафами нужно бронировать за неделю до этого мероприятия. Стоит это все удовольствие 3500 местных рупий. Умножаем на 2, получаем цену в рублях. Вы можете сделать приватный завтрак, где будете только вы, а можете сделать общий. Мы пошли на общий, и вместе с нами тут еще люди. Но их немного, человек, наверное, еще сколько? Все нормально. Ну, да, 1, 2, 3, 4. Всего 13 человек. И вот мы уже подходим. Покажу, чем будут кормить нас. Круассаны, булочки, овощи, фрукты. Это настоящий завтрак с жирафами. Они такие залипательные, просто большие шеи, такие длинные языки. Здорово. На самом деле офигенно мило. И, я не знаю, у них такие шершавые длинные языки, и они выглядят так причудливо. Кажется, что не настоящие. Смотрите, какой длинный язык у жирафа. Кажется, мы испортили кадр. У-ля-ля. Мы сейчас подошли к нашей машине, и это просто пипец, мы ее угрохали конкретно. В общем, не берите маленькие машины, если вы планируете кататься по Маврикии, потому что... А вот это, смотри, что. А нет, нормально. В общем, мы заметили только что такую вот гигантскую царапину по всей бочине. И еще мы заметили, тоже этого не было, вмятина вот тут вот. Конкретная вмятина с царапинами. В общем, мне кажется, это попадос. И я понимаю, где мы это сделали. Это мы сделали, когда попали... Тут навигаторы очень плохо работают. Google навигатор постоянно заводит нас в какие-то места тупиковые, либо с очень плохой дорогой. И по пути в новый дом мы попали в какую-то супер жесткую дорогу, безлюдную, где никто не ездит, и мы там еле проехали, и походу это вот оттуда. Там было очень много деревьев, ям, мы там встряли, и эта машинка маленькая еле-еле проехала, поэтому, я не знаю, мне кажется, дешевле было бы взять какую-нибудь большую машину, потому что мы, встрянем по-любому, если нас возьмут. Не знаю, посмотрим. Надеюсь, не так много возьмут. Надеюсь, она застрахована, но это, конечно, попадос. А мы депозит оставим. Как вы думаете, где мы? И что это у нас в руках? Мы рядом с почтовым отделением Маврикии, чтобы отправить открыточки по всему миру. Я сейчас делаю такое впервые. Андрей такое делает часто. Вот эти открыточки, которые мы взяли в центральном городе Порт-Луи, в музее марок. Такие красивые, у Андрея тоже. И сейчас мы будем отправлять их на родину, чтобы наши родные и близкие получили эти открытки, им было приятно. Мне нужно просто отдать открытки, заплатить деньги за марки, записать индекс и походу все. Смотрите, какие красивые марки с птицами Додо. Очень красиво. На самом деле, первый раз клеил марку на открытку и отправлял открытку в этот бокс для открыток. Круто. Реально. Вроде мелочь, но прикольно. Настроение отличное. Хорошо, что мы наконец-то добрались до этого маршрута, который так давно хотели совершить. Да, подтверждаю, но нужно быть аккуратным, потому что в прошлый раз сказали, что здесь сорвалось 2 человека, поэтому маршрут довольно опасный. А ты узнал, что в итоге случилось с этими 2 людьми? Они погибли или все хорошо? Узнать не удалось, но я надеюсь, что с ними все хорошо. Будем надеяться, что и с нами все будет хорошо.
Поднялись еще выше, пробираемся через такие заросли и идем по узкой тропинке. Прям такой крутой подъем с камнями. Андрей говорит, что нам еще идти так минут 30. Неудивительно, что в плохую погоду, дождливую, отсюда могли сорваться люди, потому что достаточно такие камни непрочные. Такой тут крутой подъем. Я не ожидал на самом деле. Но вид уже открывается просто бомбезный. Осторожнее. На самом деле трек достаточно такой, для подготовленных. В шлепочках здесь не пройти. Отвесные просто скалы с таким мелким песочком и с мелкими камушками, которые выходят у тебя из-под ног. Но на треке сейчас просто очень много людей. Тут дети. How are you? Да, мы продолжаем подниматься, осталось немножко. Саша подождет нас тут, а мы попробуем дойти до конца. Чувствуется, что осталось идти совсем немножко. Вот мы поднялись на самую вершину Маврикии. И наше путешествие подходит к концу. О, ты, кстати, хорошо сказал. Спасибо, дорогие друзья, что были с нами. До скорых встреч. Подписывайтесь, ставьте лайки, делитесь этим видео с друзьями и не забывайте. Пойдемте, да. Вот ты хорошо. Вам смешно? Им смешно. А мне не смешно, реально.